служить и защищать. То есть служить вам, каждому человеку. Поэтому я прошу сегодня Харьковчан и всю страну, прошу, доверяйте новым полицейским, потому что они будут делать все, чтобы отдавать себя честно вам. Это главный принцип реформы, на который мы рассчитываем. Это то, на что кабинет министра будет тратить усилия в ближайшее время. Это концентрация усилий. Из 128 тысяч, я буду докладывать это премьер-министру, примерно 90% средств это средства государственного бюджета. А остальные это средства, которые мы получаем за счет наших партнеров из Евросоюза, Америки, США и Японии. И мы считаем эти цифры для того, чтобы понять, каков темп реформ по плечу нашему государственному бюджету. Э, а достичь, это, это экспертиза. наочно Наочна вонуковості ми потім подивимось і імітуємо впізнання поза зоною візуалі. Маршрут 1, маршрут 2. Ну, це у нас все повністю поміняється після того. Хорошо. Паспорт там єдина України. І оглядається. Там одержує об'єкт якийсь там вийде, ну, мітація зброю. Або вагнепальний. Або сліди зламу інструментів. І кожний об'єкт, гілізи, кулі, там робимо ми зліпки слідів ніг. Тобто кожний об'єкт, кожний об'єкт це одне заняття, як мінімум, залежно від програми. І вони, вони їх оглядають, описують про такі Але це дуже гарно дає концентратам розуміння, як побудовані папілярні Чому?

работает на то, чтобы эта реформа состоялась. Вчера нам выделили на заседании правительства очередные 20 миллионов на покупку новых автомобилей. Вчера приняли решение от одной из государственных компаний передать нам еще 85 автомобилей. То есть мы делаем все, чтобы ресурсы шли в этот проект.